Какую вы ставили перед собой сверхзадачу, прежде чем приехать в Украину? Вначале да. знакомство. Это ну, было, знакомство когда, это же не сверхзадача. Нет, не есть... мы видели, мы не знали, куда мы едем. И, и нам повезло. Повезло, что нам отправили в Днепропетровск. Потому что там очень такая топлая община, очень хорошая атмосфера. Ну да, так и есть. Но я сразу и понял, что меня в Днепропетровске никто не ждет. Я был просто один из. 100 человек, которые работали в огромной общине. И что, это были амбиции, или а я... это было ощущение ненужности, почему уезжать? А, амбиции, конечно, амбиции. Амбиции и желание, какое-то показать себя, прежде всего, что я что-то могу делать. И, и кроме того, не хотелось, я не люблю быть просто рядовой, я не могу просто работать.